Так, мы уже стоим два с половиной часа. Ой, вы с камерой можно сказать, я что не что я думаю? Ребят, два с половиной часа Сколько уже стоит это? поезд. Молодцы, Идите камеру, вы... пожалуйста. Мы уже два часа сидим в поезде, и никто ничего нам не объясняет. Ты курнешь только то застегни, у тебя холодно сейчас будет. Ребят, есть кто-то, кто может туда делать? Нет. Что происходит? Вы кто? Вы кто, Я где не вряд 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 вряд? Да. Скажите, вы, не, не мы не снимаем вас, честно. Ну. Я честно говорю, сейчас я переломаю нахрен Куда, когда мы приедем? Куда нас пересадят? Все тупо ходят по вагону молча, друг за другом, и никто ничего не говорит. Там маленькие да. дети, я их видел, они родные. Их надо везти домой. Мужчина, Это, от нас делается все возможное, что мы можем делать. Скажите, мы просто не стоим. Делает. Что вы делаете? Мы ну, пытаемся вцепить, вцепить назад, локомотив. Ну Конструкция вагонов одинаковая Поймите да, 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 да. Так, так мы что мы в Дум такую походу. Сколько мы еще здесь будем сидеть? Не знаю Очень смешно Не знаю. Просто объясните ситуацию, которая произошла, чтобы люди знали. Интервью давать не уполномочено. А как зовут начальника поезда? Скажите, пожалуйста. Я являюсь пассажиром этого поезда, и потому вы мне обязаны сказать, как зовут начальника поезда. По идее, за нами должны прислать кого-то уже. Мы стоим уже очень давно. Как-то помочь нам вывести людей, прислать сюда другой локомотив. Я вообще живу в Канаде. В Канаде за нами уже пригнали бы второй состав, поставили бы его параллельно, приехала бы полиция, скорая, спросили бы, кому плохо, кому неплохо, кому нужен туалет, кому что нужно. Я понял. Ну что я могу сказать? следить по погодными умовами. Со сильным обладанием. Контактної мережі, що призвело до збою в системі роботи поїзда. — Це так. саме причина зараз в поїзді, Ні, це в технічні погодних умовах. Ми бачили, зараз за вікном проїхав якийсь поїзд. Так. Тобто він. Він на сусідній колі проїхав, не на нашій, не по тій що ми їдемо. — Ні, я розумію. Але ну, якщо він приїхав по сусідній колі, він... то Виключіть, будь ласка, хорошо? Ні, я, я начальник поїзду, старший створ. Так. Зараз прибув допоміжний локомотив, з яким маємо судниця, і він має нас доставити до станції П'ятихатки з тикарів. Далее будет видно, ну, далее будет мне надо информация, пока что я не владею Электровоз из Пятихаток вышел, чтобы вас подцепить. Электровоз из Пятихаток нам уже присылали, его не смогли прицепить к Hyundai, что-то там не получилось, это было два часа назад, с тех пор нет никакой информации. Нам нужно, чтобы привезли какой-нибудь поезд, любой, пересадили туда всех пассажиров и вывезли нас отсюда. Сейчас будем с связываться, связи, потом будем перезванивать, Спасибо. Да. До свидания. Питьевой воды бесплатно не выдали. Позакрывали все туалеты. Бедные детки, он маленький, не знает никто куда ходить. Ну, это будет согласовано с руководством. Если в аэропорту на протяжении двух часов задерживается рейс, людей кормят... Вам какие-то были указания? Нет, нет, нам мы ничего не знаем, у нас связи с машинистами нет. Как это? Вы же находитесь в поезде? Там с маленькими детьми не знают, куда пойти в туалет, детей отвести. Золотая у вас вода. Оставьте себе на чай. Здесь чем? И вот первым кто тем дышит. Там иностранцы сидят. Они там и курят, и мы там открытые все. А мы тут задыхаемся, сидим. Вы нас да, спокойно? Пойдите, а а, встаем, а, огонь, а вы, а, вы, а, вы, знаете, чем Дальше, вы дышите здесь? Вот. Не знаете? Вот. вот а зачем вы провоцируете вас все Зачем вы это Вот, Не а вот, пожалуйста, вот, 40. вот. 40. вот. Что, Что нам делать? Сейчас тики пассажир зайдет, мы вас представим. Просто проходите. Подождите, подождите, ребят, не выходите. Я... Это катастрофа. Абсолютно не скрывают, как такая запись. Серега. Так, все, все уже опустили вагоны все. Надо тут выходит к краю. Так, пока не получим точную информацию, все вышли или нет, пока пусть ничего не двигают. Солдатам помогают перейти, слышишь? Ну. Что на они происходит? Погоди, поймай ты, <звы> выйди из вагона. После того, как им не выйдёт чай из вагона, будет пятьдесят браво, если перестали не выйти в вагоне. Потому что местные шейты. Спокойно Какие ваши ощущения? Как вы считаете, сработали железнодорожники на, ужасно. на ну Ужасно! На 2%, ну я так считаю. 8 часов стоять без чая, без туалета, дети плачут, это ужасно. Половина иностранцев, мы все с аэропорта Днепропетровска. С 5 утра. Мы не вылетели в Днепропетровск, вот, поехали на этом вагоне. У нас сейчас самолеты, с Борисполя. Дай бог нам попасть вовремя.

Я не можу, я чесно Так, не надо питати. зараз мені буде було пересаджено в поїзд Hyundai по станції Пятихатки. Місцевий сповіщали всім, але, ну, були деякі зауваження. Будемо згідно графіку йти, біля 6-ї години будемо вже в Києві. А тут на землі, в принципі. Інформацію віддається. Так, будь ласка.